Добрый день, уважаемый зритель, с вами доктор Константин. Сегодня актуальная тема лекции, видеоурока «Сильный кашель». Сюда тоже входят дети. Почему уже частенько задают вопрос, а можно и детям делать, и взрослым? Да, можно, потому что любой человек рождается с акупунктурными точками, и можно как взрослому, так и ребенку воздействовать на акупунктурные точки. Так, тема лекции «Сильный кашель». Мы воздействуем на точку R27 шуфу. Но перед тем, как воздействовать сюда, при сильном кашле, вы должны прежде всего сделать опрос ребенка, то ли взрослого. Покажи, пожалуйста, пальцем, либо ладонью, положи, где у тебя, либо откуда исходит кашель. Это самый первый вопрос, на который вы должны добиться от ребенка, либо от человека, от взрослого, четкий, стопроцентный ответ. Не там где-то из глубины, а четко вам должен человек ответить. Почему? Потому что частенько люди не понимают некоторые вещи, которые я в лекции преподаю. Но это не я преподаю, это старые мудрецы Востока так говорили. Что иногда кашляет сердце, и при этом при кашле болит сердце. Иногда кашляют бронхи, и, конечно же, что дерут бронхи. Иногда кашляет желудок, и болит желудок, отдает желудок. Иногда печень, поджелудочная, даже мочевой пузырь. Знаете, как один говорит человек, вы знаете, у меня при кашле всегда несколько капель попадает на нижнее белье мочи. Это мочевой пузырь. Вследствие диагностики это подтвердилась слабость и меридианы, и органов мочеполовой системы у человека. Вот вам, пожалуйста. Потому здесь, может быть, у кого-то это вызовет улыбку, недоумение, но, пожалуйста, вы всегда задавайте себе вопрос. Это первая консультация. В консультации вы должны проконсультировать себя, откуда у меня исходит кашель. У кого-то это просто горло. Вот кашель идет отсюда. У кого-то кашляет вот в область бронхов. А у кого-то в сердце отдает. Потому будьте, пожалуйста, назойливы, допытливые. И, конечно же, наблюдайте. И у вас все получится. Вы сразу дадите ответ. И что нужно еще сказать? Если у человека сильный кашель и поражается легочная система, бронхолегочная система, мы скажем так, то обратите внимание, пожалуйста, на меридианы печени, желудка, поджелудочной железы, толстого кишечника, легких, почек, тройного обогревателя, тонкого кишечника и желчного пузыря. Итого у нас 9 меридианов. Вот в каком состоянии эти меридианы, которые могут провоцировать у человека сильный кашель, либо своей избыточностью, там настолько накопилась энергии избыточной, что она уже не может сидеть в меридианах, она уже выходит. Выходит через физическое тело. Вот представьте себе. Либо слабые, вялые эти меридианы не могут работать, и физическое тело что кричит от боли в виде кашля. Вот и все. Данную точку R27 шуфу нужно расслаблять при всех видах кашля. Но вы должны обязательно сделать диагностику 12 меридианов, дабы увидеть, в каком состоянии ваши меридианы. Почему? Потому что не только меридиан почек, обратите внимание, внутренний канал с правой и с левой стороны такой же, контролирует у нас и бронхи, и легкие. Понятно? Не только. И трахею, и горло, и гортань. И всю легочную систему, не только. Еще и меридиан печени, и меридиан сердца, и поджелудочной железы, и тройного обогревателя. Потому вот зачем мы всегда твердим о диагностике 12 меридианов. Спасибо за внимание.